Так, что у нас тут происходит? Алиса проснулась, да, только вот глаза продрала. Весь день спала, вот. Давай, пока ты не очень злючая, я тебя, да, поглажу. Поскрипеть, естественно, надо. Пожаловаться на собак. Вы посмотрите, как это маленькое рыжее существо толстеет. О. Ой, так не нравится, а вот тут нравится, я знаю. Ну, сейчас. Давай, просыпайся уже. Судя по твоим звукам, все подумают, что я тебя мучаю. Это всего лишь лиса пришла почесаться. Ну все, беги. Нет, еще? Все, беги.